Всем привет, с вами сегодня LGBT Monster. И сегодня я делаю обзор на игру «Кошка на стене». В этой игре нужно выстроить, как показано на картинке, вот такую вот стену. И на ней будет стоять код. В ходе игры нужно будет ломать кирпичи под этим котом. И как бы, если ты столкнул кирпич и кот в этот же момент упал, то значит ты проиграл. Такова твоя судьба. Ну, в общем, что тут у нас в коробке? У нас в коробке такая вот стена. Вот. Две лопаточки. И кирпичи. Сейчас я вне записи сложу все вот эти кубики, то есть кирпичи. Итак, я построил вот такую вот стену, и теперь мне нужно найти позвать кого-нибудь из своих родственников и сыграть с ними одну игру. Ну давай! Вот я нашел своего противника. Сейчас мы будем играть. Правила я уже объяснил. Начинаем. Никита, на тебе вот этот совочек. Кто первый ходит? Кто первый ходит? Ты. Хорошо. Хватит есть мою еду. Я съел твое яичко. У меня нет яичек. Смотри, Никита. А вот яичко. Ага. Я его Всё, съем. положи. Мы играем, Никита. Давай. Я сталкиваю вот этот кирпич. А я сталкиваю. Ты что? Ты с ума сошел? Вот так более безопасно. Игра очень интересная и увлекательная. Можно несколько раз играть. Ты очумел? Так, ладно. Я вытолкнул вот сосед того кирпичика. Так, тут одна штука. Ой-ё-моё. Что? Ну ты страшный человек. Я тоже вытолкнул. Давай, теперь ты. Я же уже уже. Нормально. Я вытолкнул вот этот. Отлично. Никита, в любой момент ты можешь толкнуть кирпич и упадет кошка. Ты помни об этом. Массаж. Вот этот вот кирпич. Вот кирпичи, которые между двумя слоями кирпича, вот их легко не могу подобрать слово. Спихнуть, да, молодец. А те, которые этими слоями являются, их сложнее спихнуть. Плюс шанс, что кошка упадет. Это такая игра. Ну ладно. О, вот, я же говорю, легче спихивать. Господи! О, кошка шатается.
Вот это напряженная игра. Никита аж задумался. И, кстати, вот тут стоит его с моей тетей изобретение. Как вы его там называете? Мистер Бутылка. Мистер Бутылка. Универсальная бутылка с шапкой и очками. Ну ладно, это не при чем. Так. Пожалуй, столкну... О-хо-хо-хо-хо. Оно шатается все больше и больше. А где мне теперь кирпич столкнуть? А, Ты капец. Что тут только не... О, да. О, вот. Сбоку, кстати, тоже иногда кирпичи попадаются хорошие, которые можно столкнуть. Это вот такой совет. Ты меня ввел в тупик. Ты можешь это... Никита, ну падай! Я не хочу прыгать. Просто оно как будто на соплях держится. Ну давай, Нет. ты решаешь. Ну, я ж столкнул кирпичик. Если ты-то столкнешь, и оно не упадет, я буду... Ну нет, тебе надо было. Я выиграю. Нет, Вернемся после разборок. На этом после разборок у меня все. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Каждая подписка на канал делает мир добрее. И каждый лайк — это одно спасение от коронавируса. Всем пока-пока.